Вот заменил наконечник рулевой тяги. Он у меня стучать стал. Вот я его снял. Вот ходит ходуном. Вот установил новый наконечник. Вот. Измерил штангель циркулем расстояние. Вот здесь вот гайку открутил вот эту и оставил. Измерил штангелем вот это расстояние от гайки и вот до сюда. И также закрутил этот наконечник. Потом затянул. Вот посмотрим, насколько хватит. В интернете читал, вроде хвалили эти наконечники. Так, вот он, вот коробка от него. Вот наконечник правый. Фирма Forward. Выпускают в России. Так, сейчас посмотрим, где здесь. Так. Говорили в Челябинске. Город Миас. А вот адрес. Челябинская область. Город Миас. Вот адрес. Вот. Прочитал в интернете, вроде говорят, долго ходит. Вот посмотрим, насколько хватит. Цена у него 600 рублей. Вот он. Вот пыльник у него капроновый какой-то, белый. Так. Пыльник снял, добавил смазки. Тут вот вторую гайку старую закрутил на всякий случай. Вот. Замену не снимал, как менять. Ну тут вот открутил гайку я у старого. Не полностью, а оставил чуть-чуть. Сверху стукнула она у меня и слезла. И съемник не нужен был. Вот, а то так-то не слышно. Вот старый наконечник разболтался. На хорошей дороге не слышно, а как вот на проселочной, где кочки, стук появился. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Не сильный, но был стук. И вот он. Вот ходит ходуном. Вот, пришлось заменить. Вот такой наконечник. Вот родной наконечник, который стоял. Пробег 96 тысяч. Вот. Хватило его на 96 тысяч. Вот. А здесь ничего не написано. Здесь написано что-то. Что-то 97. Вот. Больше ничего не написано. Вот здесь вот написано JF. Вот такой наконечник стоял. А вот коробка от нового наконечника. Forward. Наконечник наружный правый в сборе.
Вот адрес: Россия, Челябинская область, город Миас. Начали в России выпускать запчасти. Вот посмотрим, насколько хватит его. Вот этот разболтался. Вот он. Ходуном ходит. Начал стучать. Вот он. Вот чувствуется даже рукой. Чуть-чуть. Раз, раз. Вот посмотрим, насколько новый наконечник хватит. Но в интернете писали, что хорошо ходят они.